Хочу сказать, что вы в топе, ребята. Ну вот мы все обошли, вы стоите в начале. То есть прям очень понравилось. И вот мы ходим. Я зашел к ребятам в гости оставить первое впечатление о вот этом вот мероприятии. Шикарно отшлифованная доска. Мужики, кто меня поймут, кто ходил в баню, вот когда садишься вот так вот и ищешь, чем бы зацепиться. Здесь вообще этого нет. То есть по ощущениям, по гладкости очень похоже на мрамор. Вот эти вот углы, они обязательно созданы для удара головой или коленцем. Ничего этого нет. Просто шикарная обработка. Ну и разумеется, запах. Его, к сожалению, на видео не передать, но вы приходите, понюхайте. Здравствуйте, мне очень понравилось ваше компактное решение и то, что не надо человеку, клиенту заморачиваться на чем-то, потому что у вас уже готовый дом с мебелью совсем и готовая баня. Мне кажется, это самая шикарная часть загородной жизни.